Якщо можна прийдуть, просить. Я, прийду, прийду, прийду. я окремо, місцева спостереження комісії місцева спостережна рада. Ви маєте нічого проти цього. А я начальник оперативного відділу. Ми вас, попри що, ми маємо право з вами конфіденційно розмовляти. Якщо вас нічого не смущає, скажімо так, то ми можемо так залишитись в цій компанії. Да ми, в принципі, разі змінили. Так. Ви взагалі бажаєте спілкуватися? Да, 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 так, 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 А на відеокамеру фіксувати. По да. Ну тоді представтесь, хто ви, будь ласка. Я осужденного сміття Олександр, ну, обсуждений Василь Александрович. Тогда -да да -да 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 можно, если конфиденциально, буду да -да давать все. Конечно, да, конфиденциально. Просто... А зачем? Ну, зачем? это исполнение? Ну, <связано> Вам <связано> бы дозволили <связано> тут знаходитесь, а вы <связано> уже... Нет, ну я буду знаходить. Ну то. Так что, конфиденциальность должна нарушаться тогда получается? <связано> ну ты что <же> я сказал, что... <связано> нет, это против. Не, ну так сначала было так, а сейчас все по-другому. У вас нет? Вы в

Так, ну що, розпочнемо тоді. Нам ну, вже вроді нічого не заважає. Що ти заважає? Що? Заважати постійно. Ви знаходитесь на довічному в'язненні, так? Так, да, я осуджен по різного заключенню. 18 років мене посадили і в принципі я судив. 19 років я прибув вже відбувати наказання сюди. Сам я роз, з міста Чернігова, в принципі, там завершив приступлення, ну і місцева комісія направила мене сюди відбувати наказання. И вот это с пятого года, когда я только приехал сюда, здесь в принципе такое понятие, что человек или какие-то права, но ну, были под строжайшим табу. Какое-то там восприятие, что-то говорить, были сразу побои. Ну, меня неоднократно самого избивали, настолько забывали, что вот на протяжении, ну вот, так чтобы не соврать, наверное, вот после Майдана, да, вот, более начало оттаивать, вот, кто-то что-то начал говорить, вот произошли перемены в Украине в целом, и, соответственно, и у нас. У нас получается, вот приехал сюда, дают матрас, пополам вот так вот переламывают его. И говорят, вот это вот так вот, говорит, садиться нельзя. Вот на протяжении 10 лет мы отбывали наказание, ну вот в карцерном положении, я Продукты питания, так же самое, со склада там выдают, там, какие-то там части. Выдали, потом... Я, сейчас уже да, сейчас уже все, уже вроде бы сразу посылка приходит, ее отдали. До этого вот... В 2014 году, если я не ошибаюсь, да, вот, от, уже разрешили нары, включили розетки. Помимо всего прочего, сами условия содержания здесь, ну, чудовищные. Я сейчас отбываю наказание в одиночной камере. Я попозже вернусь с теми, почему, как и все. До этого я с шестого года устроился работать. Ну, не то, что устроился, приехала мать, говорит, с начальником был тогда Василюк Валерий Викторович, первый замначальник. Она просто у него поинтересовалась, а что здесь за работа. И меня, в принципе, начали без спроса. Хочу я работать, не хочу. В турию, в швейку. Вот в швейном цехе я в этом работал э, до девятого года. Помимо всего, дали мне машинку поломанную и сказали, говорят, вот сделаешь машинку за свои кошки, будешь поступать. Я говорю, да нет, я в принципе ну, не желаю. Но тогда такие условия были, что особо ну, поводнуться нельзя было. Это раз побили, второй раз побили, на третий раз просто уже думаешь, промолчу, уже лучше будет так, сказать. С 2009 -го года устроился работать на столярный цех, вот 28-я камера вот сверху у нас. И, в принципе, до последнего дня работал, до, ну, я потом расскажу, до инцидента. Ну, за какую-то оплату, говорить тут вообще нельзя, потому что за эти 10 лет, ну, 200-300 гривен получил, это ну, максимум. То и все. Шантажировали, в принципе, Зеленский то есть у характеристиками хорошими. то есть, почему он все держало? Держали, вроде бы, вот есть перспективы, ты несудимый, 18 лет, преступление такое, ну, как бы, ну, не сильно резонансно. Есть вероятность выйти на свободу. Вот ты только делай, молчи, родители пускай ну, покупают сюда все материалы. Электроинструмент. Но весь инструмент, все влага, красочные материалы, наждачки, болтики, шурупики, все эти мелочи, все вот, э, на плечах родителей моих, там, родителей Юсипса Пса который тоже здесь работал, но он перевелся в другую долг, у в наказание. Так же самое, ну, под влиянием, я не знаю, либо запуганных, либо еще каких-то, Данилевич, Хочков, э, там, и проще, они просто боятся все это говорят, ну, может, какие-то свои есть еще интересы, просто никто этого не хочет озвучивать, Хотя я вот, ну, я список вот пишу до сих пор, и хочу забрать все инструменты, которые ну, мне передавали, там, все эти мелочи, пускай они вышли домой родителям, потому что ну, семья у меня не богатая. И дарить кому-то там тоже циркулятор, тоже электродрель, там, ну, у меня нет таких возможностей. Собственно, я здесь... Нужно присесть, присядь. Это, писал некоторые вещи. я в прокуратуру написал генеральную, генеральную Ну, собственно, такое же самое заявление. И в принципе с него и веду такой, ну, свой маленький, как бы по плану все, чтобы чтоб не забыть ничего. А, помимо всего на работе условия техники безопасности нет никаких. Ни, ни пожарной безопасности, ни того. Там были случаи, когда отлетали, ну, пили дерево, кусок глаз, чуть глаз не выйдут. Там он ходил уже глазом вентиляция на фашистскую. Ну, обратно. По моей же инициативе сделали такую трубу, поставили туда вентилятор, чтобы оно более-менее вытягивало. Ну, насколько я профессионал судить не могу, потому что ну, оно такое слабенькое. Все работы и распили, ну, пилишь, там, шлифуешь, там, рубанок все, вплоть до того, что лаком скрываешь, нитролаком это все красишь, все в одном в помещении. Вот буквально вот такая камера. И вот это в этом, ну из-за этого я, я уже слышу, поздравлю Ну уже все, и начал все и отхапываешься, уже и плюешься, и зрение садится, а в ответ, ну, по -по начал писать, перевестись, хотел, ну, в колонию поближе к себе. Ну, Город Северскую. Э, ну, хотел в 56-ю, меня на Город Северском сидит ну, по получается, и мне на этой почве отказывают. А хотел в суммы на 56-ю. И что? Написал, и со стороны администрации уже... Сначала устно говорят, ну неудоверенность, ну неудовлетворенность такая, что вот, ну ты что-то ты хочешь уехать, так, ну бры, ей там, забирай со там. Ну, такие подколки, подколки, а потом я смотрю, ну, начинается все переходить в движение. То есть создаются уже непосредственно какие-то там такие условия, дабы чем-то упрекнуть меня. Вот на протяжении до лета 2016 -го года у меня в принципе было одно взыскание. Только приехал сюда, одно взыскание, и там за вот эту работу там было пять, давали ему пять благодарностей. То есть за то, что я, там, я участвовал там выставки, там еще где-то, еще где-то. То есть и здесь вот, с 15-16 года, с лета, я начинаю становиться резко таким э, злостным нарушителем. Картер мне дают сначала 5 суток потом 15. ну это лет За я что говорю? на аэропорта эти оформляются, именно на самом помещении? А глупость. Первый, вот это я смотрел нарушение, за которое я считал, де-факто, это за то, что ко мне посадили человека, с которым у меня конфликтная ситуация. Я говорю, в первый раз, старшему сказал, Малиновскому, я говорю, вот так и так, говорю, Николаевич, вы, говорю, заберите, потому что, ну, будут проблемы. Он все сделал, забрал. Через некоторое время, чтобы повлиять на меня, ко мне его обратно садят. И он создает конфликтную ситуацию на прогулке. Он на меня кидается. Я, соответственно, даю ему сдачи. Но пишет на меня рапорт, прибывает дежурный, срывает. У меня бирка была на этом, на липучке. Он говорит, а что говорит, ты без бирки? Срывает бирку, бросил Мне ее потом принесли. Он говорит, вот так, говорит. Это один рапорт и второй рапорт за то, что я создал, напал на него там и все проще. Хотя ни объяснения, ничего мне не снимали. То есть, говорит, будешь, я да, буду, объяснение напишу. Никто ничего Просто проигнорировали. Говорит, 5 суток. Ну, пять суток, так пять суток. Бог с ними. Дальше вот э, последние вот эти рапорта. Ну, скажем так, когда работал, платить никто не хотел. Поднимался вопрос, как общаться с родными, как, чтобы было проще. Договорились, что дадут телефон. Дали добро на телефон, собственно у меня он был, я им пользовался, но э, после посещения там одной комиссии какой-то правозащитной, еще одной, еще одной, решили, что я посредством телефона ну, затягиваю сюда, -то прошу, соответственно, с обыском налетели забрали. Сразу пошли запомнить, потому что ну, давал это там один человек из, из, из администрации, и, соответственно, все же выпытывают, кто шел как. Я, говорю, я назву фамілії, все, всім дам, говорю, прокурорам треба, суді, я буду сидеть, сидеть вам говорю, без поля, давай щось, тому що в -то, мене така вот Дрюшевка Володимириш, вона лично, говорю, що ти своїх рідних, можеш ще не побачити. Тебе будемо сидіти туди, куди захочемо. Ну, ти мені не дзвонишся. Ти говорит, кажеш, там, що рівний є в Італії, там, ти позвониш, кажу, во Франції, в Італію, ти до Росії, каже, ти говорит, мене не дзвониш. Соответственно, с утра на день следующий пришлось вызывать прокурора. Прокурора посредством ну, нанесения себе. Это все? Да. Зашивали, да? Да, зашивали, но зажил. Это буквально произошло 2 февраля. 2 февраля этого года. И, соответственно, сбежали с утра, я говорю, собирайтесь там, все с вещами, я говорю, ты поедешь там туда-то, туда-то. Я говорю, безусловно, да я говорю, буду выполнять, говорю, все я говорю, приказания, я говорю, давайте мне только дайте мне встречу с прокурором. Да бы он все это зафиксировал. В ответ тишина. Я обратно стучу, чтобы дали мне позвонить. Я, говорю, я позвоню сейчас, говорю, все, говорю, все, собираемся едем. Ну, в ответ был послан. Не знаю, что делать, как привлечь внимание к своей проблеме, просто, ну, выхода другого не было. Я нанес себе увечья. вещи. И что, прокурор пришел? Нет, приехали полиция, зафиксировали, да, там, зафиксировали, да, написали объяснение сами. Ну, я им диктую, они записывают, мне почему-то тоже, ну, не дали. Ну, подозреваю, потому что это местные друзья, и они говорят, приезжают. в принципе, ну, доказать здесь что-то. Ну, нереально, потому что они смеются, говорят. О, говорит, еще один. ну я знаю, там, э, там один скрылся, слышал, там, там Крупков скрывался, допустим, там слышал, Тот, говорит, о, снова, снова, говорит, еще один, еще один. Ну, они смеются, сидят, как-то. Я написал за прокурора, а перед этим, когда он сюда приезжал, я маячу старшему говорю, пускай меня вывезет, ну, вызовет прокурор. Сюда пошел один осужденный, Иглин, если я не ошибаюсь. Да. И он а, попросил прокурора, говорит, там Максимихин говорит, к вам просится. Он услышал это и обратно никакой реакции. Так же самое произошло и вот сейчас. Приезжала прокуратура Хмельницкая, Щербетюк и Пугачев, с Генеральной прокуратуры. Я Делаю заявление, говорю, сейчас говорю, пускай меня вызовут, чтобы я не Он зашел в две камеры, в девятую и в десятую, я как раз напротив двенадцатой услышал, поскущал. Говорю, пускай меня вызовут. Хорошо, хорошо, хорошо. Меня вывели, поводили по кабинетам, спустили, говорит, он сказал после обеда, а сейчас обед, убежал. Так я, собственно, никого и не увидел. Ну, то есть, здесь я понимаю, что доказать что-то, ну, нереально. Мать, я свою попросил ехать там, ну тоже обращаться и в министерство юстиции, и в прокуратуру, дабы добиться этого всего, ну добиться, хотя бы еще, ну, сказать, что он юридически грамотный, так же самое, как я, нет, ну просто, ну, видно, что это несправедливо, и вот мы хотим добиться этой справедливости. А безоплатное право от допомога? Сейчас же мы его имеете право вызывать адвокаты, нарушения все обжаловать через безоплатников. Да, вы делаете это? это? Да, но по словам других заслуженных, знаете, это общается на отрез отказываются против администрации, против колонии какие-то бумаги писать или создавать. То есть здесь даже у меня дали одиночную три месяца. И получается, я сейчас написал обжалование в суд. По какой причине? Ну, потому что мне сразу дают 15 суток, вот 2 3 февраля. И потом выпускают, там как раз надо было карту освободить на несколько дней. И вот сейчас 3 марта обратно три месяца не дают. Я пишу на 1 ну, на обжалование и прошу адвоката. Ну, пока тишина, пока не знаю. Будет он, не будет, На собственном опыте уже убежусь. Это обращение, куда писать, вот, и если по режиму содержания, по нарушению прав человека, она людям раздавая, если будет возможность, кто там. Что? Ну, Киев. И вот так же самое, смотрите, вот такая интересная вот система здесь. Вот, с 2005 -го года здесь творится такой беспредел, за который, ну, насколько я понимаю, ушел из Рэмки такой Павел Васильевич, Комяков, вот этот Владимир Михайлович, Василюк, все ушли. А вот четвертого вот, этого столба, который был с ним, начальником Крюча, Сидрюшенко Павла, Владимирович. Его почему раз начальник этой части, он же что первый заместитель. Сейчас, да, на тот момент, когда вот это все происходило действие, этот бардак, он курировал непосредственно. А, -а, -а он начальник вот этот Новосядло, он не со старой командой? Новосядло нет. А как, что вы о нем скажете? Что-то изменилось в его присутствии? Абсолютно ничего, абсолютно ничего, То при, он пришел, он, в принципе, сам говорит, я ничего не хотел, говорит, принять, я пришел, говорит, не знаю, я... оказывается потом, что он учился там, вместе с этим Павлом Владимировичем в одном заведении, и они, в принципе, друзья, и здесь он номинально такой, как, как на мой взгляд, это если в шахматной партии, это король, вроде бы сильная фигура, но сама по себе без, без, без ну, на Друченко, скажем так, у нас больше всего скарг поступает именно на всего противника. Так смотрите, здесь все забыли по каким причинам. Вот здесь когда было вот причастие да, под его руководством, Израильским непосредственно, все подбивали ну, и писали друг друга, ну запрещенные, друг на друга писали там кляузе, доносы, там ну не важно, там, меня пытались там вот говорят, пиши там вот так, вот так, вот так вот. Да, есть было там даже некоторые моменты, где я писал там, что вот меня не заставляли голосовать на выборах. Вот почему-то вот раз вот такая прошла вот информация или что, что вы какие-то проверки или еще что, что... Говорит, напишите, что вы голосовали добровольно. Я говорю, хорошо, ну тоже там с хитростью, с этими карандашом написал простым, что это все неправда, стер это все, написал. То есть, ну, а таких людей здесь, которые ну, запуганы, забиты, ну их множество. И вот за выборы постоянно это Янукович фигурирует. Что Янукович упартирован, там кто-то вывел, там Хамикова. Ну, ждали э, заголосовать за Януковича, за партию. Конечно, да, да, да. М это. А, ну, Виктор Федорович же тут же отбывал когда-то тоже. Говорят, Владиславе. Владиславе? Да. Нет, он где-то там сидел. Нет,